Сначала пришли котелок, потом создали как бы вот такой колодец из углей. Выполнены там и кислорода достаточно, вот эта сушинка, остальные все головешки и стенка сырая. И быстро у нас закипит чай. Кружки, видите, образовывается лед, изморозь. Тут уха подогревается, вон тоже, видите, бок кипит. И чай быстро, 3 минуты и закипает. 3-литровый котелок. Который построен на фоне ноги, отражательная стенка из 2 сырых и головешки тоже от ноги уже угли. Из углей делают порох. Это самый лучший отражатель. Головешка с углями. Вот. Забурлил. Он сам, видите, отрегулировал температуру у себя. Как бы так вот получилось. Все, снимаем. Вот в 5-литровом высоком котелке, в колодце из углей на фоне ноги, подогреем уху. Да, кабан. Вообще! Туела. О, уха у нас. Суп. Не суп, а Суп. это ела. Мышь. Ловится на мышь тоже видите. Я думаю, пить надо. Его надо Вот лизать, да, коктейль как мороженое. Сейчас мы его как леденец. отморозим. Как леденец. Ну, оп. О, вот и чай у нас. Леденцов.